Хей, всем привет, я Химит Пич, и сегодня очередной видеоролик, где я попробую описать процесс своего рисования. Также хочется добавить, что это видео не туториал, а просто советы и заметки от меня, которые, я надеюсь, помогут вам и вашим работам стать лучше. Но если вам не помогают видеоролики на YouTube, то я советую вам, конечно же, обратиться в специальные учреждения, такие как вузы и художественные школы. И также не забыла сказать о материалах. Это скетчбук Sakura и пенсил Tabov Zoom 707. Обычно я использую мягкости, такие как 2B или HB. А для тех, кто впервые на этом канале, хочу сказать, что я обучалась в художественной школе. У меня есть некоторая база, которая помогает мне в последующем обучаться самостоятельно. Поэтому портреты я научилась рисовать сама, но я училась в художественной школе. Поставь лайк, если ты тоже обучался в художественной школе в маленьком городе и вы рисовали портрет столько раз, сколько можно пересчитать их по пальцам. В первую очередь я обычно делаю разметку, которая обозначает границы, где будет находиться рисунок, а именно голова, лицо, плечи и так далее. Это помогает избегать нежелательных смещений вашего рисунка на листе. Таким образом, вы себя ограничиваете и не даете создать слишком большое лицо или слишком маленькое лицо. И это относится на самом деле не только к лицу, потому что данная методика преподается в художественных школах, и когда вы рисуете какие-то скляночки, пытаетесь закомпоновать все это, вы начинаете, конечно же, просто с отметки таких небольших квадратов на листе бумаги. И, конечно же, это помогает разместить рисунок там, где вы действительно хотите этого, а не просто рандомное место на листе. После того, как я задала расположение головы, я делю эту часть, а именно лицевую, на 3 равные части. Но тут также можно дополнить, что это не обязательно 3 равные части. В зависимости от того, какое у вас лицо, какой ракурс, какое положение головы, эти части будут всегда в немного разном соотношении. Какая-то больше, какая-то меньше, но есть такая закономерность, что лицо делится на 3 равные части. Это расстояние от подбородка к носу, от носа к брови и от бровей к зоне роста волос. Здесь хочу делать акцент именно до зоны роста волос, а не до края головы или затылка. Благодаря этому делению мы уже помогаем себе сориентироваться, где что будет находиться. Следующий этап я выполняю на глаз, а именно я нахожу примерно, где будут у меня находиться глаза, нос и губы. Пытаюсь на глаз определить их размер, ширину и высоту. Хочу добавить, что обычно стараюсь рисовать на глаз, плюс использую горизонтальные и вертикальные линии для уточнения расположения и соотношения. Это чаще всего помогает сохранить определенную симметрию в лице. Как по мне, рисовать с фотографии или с натуры не имеет сильной разницы, потому что вы можете использовать одинаковые методики, что в том, что в другом случае. Разница заключается лишь в результате и в полученном опыте. Как по мне, именно рисование с натуры дает намного больше опыта, оно практикует ваш мозг, и вы в целом начинаете видеть немного все иначе, чем рисуя с фотографии. Именно по этой причине художник, который изначально обучался рисовать с натуры, в последующем сможет сделать хорошие работы, используя только фотографию. Если вы когда-либо рисовали с натуры, то вы знаете, как можно использовать обычный карандаш. Используют его художники как линейку или такой измеритель, который помогает находить соотношения, наклоны и так далее. И, конечно, эту методику легко использовать и в рисовании с фотографией. Например, вы всегда можете помочь себе найти правильный угол и правильный наклон. Например, здесь в данной фотографии вы сможете найти угол наклона шеи или лица. Но те же вертикальные и горизонтальные линии помогут вам найти соотношение. Таким способом вы помогаете уменьшить свои ошибки в работе, а именно какую-то дисгармонию, непропорциональность. И все это благодаря только одному карандашу. Ну и, конечно, внутренним чувствам. Чтобы себе помочь дополнительно, я часто беру размер глаза за единицу измерения. Это помогает мне проверить некоторые соотношения и в целом найти их. Например, я могу найти расстояние между глаз. Обычно оно равняется одному глазу или чуть меньше, чуть больше. Зависит от того, как далеко или близко посажены у вас глаза. Это также поможет найти край брови, что обозначит вам, на какой высоте находится она. В тот же лоб вы можете вместить несколько глаз, 2 или 3, зависит от того, какого размера лоб. Такие измерения я обычно делаю, начиная от слизнячка глаза. Например, если вы отложите размер глаза вниз, то вы сможете найти место, где будут находиться крылья носа. Такой способ, безусловно, поможет вам найти любые расстояния. Но помните, что себя всегда нужно перепроверять и несколько раз отмерять, если вы уж решили рисовать таким способом. И после всех этих манипуляций ты сможешь приступить к тому, чтобы попытаться изобразить человека похожим, попытаться перенести на лист бумаги то изображение, те черты, которые ты видишь на фотографии или у реального человека. А все эти построения, какие-то закономерности и вспомогательные линии просто помогут тебе сделать это более правдоподобно. Это поможет не допускать в своей работе сильной асимметрии, которая будет выглядеть неестественно.
Те же совершенно простые горизонтальные линии помогут тебе изображать глаза на одной линии, а не на разных. И на этом, пожалуй, все. Рисуйте много, рисуйте часто, и, возможно, именно это поможет вам достичь определенных навыков в рисовании. А сейчас приятного просмотра, и надеюсь, вы досмотрите до конца.
А на этом все. Надеюсь, вам понравилось, а если нет, то можете написать это в комментариях. Также жду вашу оценку, лайк, дизлайк. И если вы хотите поспорить в комментариях, то приходите туда. А теперь хочу сказать: благодарю, мерси, спасибо, что ты есть.